Remember when you said we'd stay together now until forever? Just us. Said we wouldn't be like all the others. Да чего же фиксики маленького роста? Нам их и через очки разглядеть непросто. Они такая мелочь, что их почти что нет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Они чинят изнутри утюги, Моторы, телефоны, MP3. прочие приборы. Без них часы не ходят. Без них не светит свет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Компакт-диск. Кусачка! Кыш отсюда! Куда же он делся? Ага, вот он! Привет, Дим Димыч! А что это за диск? Привет, Нолик! Привет, Симка! Это мультик «Гулливер в стране лилипутов». Васька из нашего класса дал посмотреть. Завтра надо вернуть. А про что мультик? Про то, как один человек попадает в страну, где живут вот такусенькие человечки. Фиксики, что ли? Не фиксики, а лилипуты. Лилипуты? Ну да, а знаешь, Симка, я думаю, что вы, фиксики, произошли от лилипутов. Ну уж нет. Нам дедушка историю фиксиков совсем по-другому рассказывал. Когда какая-то вещь сделана хорошо, то говорят, что она сделана с душой. В старые времена мастера работали на совесть, и в каждом изготовленном приборе они оставляли частичку своей души. Эти частички души превращались в маленьких мастеров-фиксиков, которые продолжали жить в приборах и ухаживать за ними. Вот как появились первые фиксики. Эх, теперь почти все вещи делаются не людьми, а машинами на фабриках. Поэтому на человеческие души надежды почти не осталось. Приходится фиксикам самим рожать детей и растить их, и учить уму-разуму, чтобы они становились умелыми и честными мастерами. Ну вот, а ты говоришь, никакие мы не лилипуты. Мы фиксики. Да, фиксики. Слушай, Дим Димыч, а покажи нам этот мультик. Да, я тоже хочу про лилипутов. Очень-очень. Сейчас покажу. Ой, диск не читается. Испортился. Как же я сломанный диск Ваське отдам? Без паники, сейчас посмотрим. Положи-ка его вниз картинкой. Ну, Дим Димыч, что же это он у тебя весь в варенье? Ну так я же его руками брал. Как по-другому-то? Сразу видно, что ты не знаешь, как работает диск. А ты-то сама знаешь? Я знаю. Если посмотреть на диск в хороший микроскоп, можно увидеть ряды маленьких-маленьких каналов разной длины. С их помощью на диск записываются мультики, игры или музыка. А в проигрывателе эту запись читает лазерный луч. Понял, Дим Димыч? Понял. А ты за диск неумытыми пальцами взялся. Видишь, что произошло? Вижу. Как теперь лазерный луч прочитает твой мультик? Никак. Поэтому, Дим Димыч, диски надо брать только за края. А чтобы не было царапин, хранить их надо в коробках. А с этим диском как? Его что, выбрасывать? Не торопись. Нолик, объявляется генеральная уборка. Тащи швабры.
держишь? Ура! Диск читается! Ура! Мы посмотрим мультик про лилипутов! Эй, Гулливер! А ты чего сел? Ты же этот мультик уже видел? Ну и что? Как что? Посмотри на ту кучу дисков. Где их надо хранить? В коробках. Пульт. Смотри, Симка, на пульте кнопка залипла. Как бы нам ее выковырить? Учись, Нолик. Помогай. Давай. Ой. Вот так. Отпускать. Ой. Нолик, прячься. Нолик, она утащила пульт. Нолик, ты где? Нолик! Фиксикам привет! Эй, вы где? Привет, Дим Димыч, ты вовремя. Кусачка утащила пульт от телевизора. Ну и что? Его же и так можно включить. Там сейчас как раз мультики начинаются. Какие мультики? Нолика нигде нет. Я боюсь, что он спрятался в пульте. А кусачка, значит? Ох, ну тогда ему не сдобровать. Дим Димыч, сделай что-нибудь. Кусачка! Кусачка! Ко мне! Куда же она спряталась? Пойду поищу в других комнатах. Симка, Дим Димыч, я здесь. Здесь лучше посижу. Кусачки нигде нет. Ой, Симка, а ты где? Я бегала за помогатором, Зачем он тебе? чтобы найти пульт по инфракрасному лучу. Здорово! А что это такое? Сейчас объясню. В каждом пульте дистанционного управления есть специальная лампочка, которая называется светодиод. Когда мы нажимаем на кнопку, светодиод посылает невидимый инфракрасный луч. А в телевизоре есть приемник этих невидимых лучей. Телевизор понимает, какая команда пришла к нему от пульта, и выполняет ее. Например, меняет канал или громкость. Но если этот луч невидимый, как же мы его увидим? Для этого в помогаторе есть специальные очки. И что теперь? Покричи Нолику, пусть он замкнет контакты под любой кнопкой. Нолик, ты можешь как-нибудь нажать кнопку? Кнопку? Как же ее нажать? А, сейчас! Кусачка раскоряется, кусачка раскоряется! Ой, Вася, а на меня сейчас съест вместе с пультом. Ничего не видать. А мне видать. Он там. Кусачечка, иди ко мне. Колбаски хочешь? По-хорошему ты не хочешь. Ладно. Ура! Ты цел. А как вы меня нашли? По инфракрасному лучу. Жаль, только я не могу его увидеть. Почему не можешь? Можешь. Инфракрасный луч можно увидеть через цифровой фотоаппарат. Попробуй сам. Включи фотокамеру на мобильном телефоне. Теперь нажми на пульте любую кнопку и направь на него фотокамеру. На экране ты увидишь яркую точку. Это как раз и есть светодиод, который излучает свет, невидимый простому глазу. А еще можно направить пульт на зеркало и
через фотокамеру увидеть в зеркале, как зажигается светодиод. Это означает, что невидимый луч отражается от зеркала так же, как и обычный свет. Значит, и телевизором можно управлять, если направить на него пульт через зеркало. Не веришь? Ха, проверь сам. Между прочим, если бы под кроватью не валялись чьи-то игрушки, мы бы пульт и так нашли. Да уберу я их. Только сначала мультики посмотрим. Все, посмотрел. Иди убирай. Пылесос. И зачем убирать игрушки? Их же потом все равно обратно доставать. И не говори. Дим Димыч, если ты все убрал, иди обедать. Иду! Нолик, подождешь? Ага. И это называется убрал. Приятного аппетита. Спасибо. Смотри, меня не проглоти. Там? Я фиксиков не ем. Это мама пылесосить начала. Удивительно. А как так получается, что пылесос пыль всасывает, а обратно не высасывает? Ничего удивительного. Нам в школе фиксиков это еще в 3 классе объясняли. Пылесос можно описать просто. Это вентилятор с сачком. Вентилятор гонит воздух вместе с пылью и мусором. Если на пути этого потока поставить сачок, то он будет задерживать все, что находится в воздухе. Остается добавить трубу, и получается пылесос. Только вместо сачка в нем используют специальные мешочки, в которых скапливается пыль. Слушай, Симка, а Нолика может засосать пылесосом? А он что, там остался? Дим Димыч, что случилось? Мам, я сам допылесосю. Сю. Ну ладно, пойду мыть посуду. Нолик! Нолик! Нам нужна срочная помощь. Мася! Нолика в пылесос засосала! Не может быть, он туда не пролезет. Да не в этот пылесос, а в большой, человеческий. Какой кошмар! Нолик, он может задохнуться! Скорее! И страшно вредная. Пыль – это коварный враг. Она такая маленькая, такая незаметная. Но если пыль пробралась внутрь прибора, тут жди беды. Она мешает крутиться шестеренкам. Из-за нее приборы перегреваются. А если пыль засорит электрические контакты, то может даже произойти короткое замыкание и пожар. Нам, фиксикам, приходится постоянно чистить приборы от пыли изнутри. А ведь у многих из нас на пыль аллергия. Эх, если бы люди почаще убирали пыль, хотя бы снаружи, насколько проще было бы нам работать. Да и техника ломалась бы реже.
вы там нашли? Нет! Это я во всем виноват. Меня мама просила убрать игрушки, а я решил потом. Это из-за меня его засосало. Нолик! Нолик! Ну так как, Дим Димыч? Что как? Я уже извинился и пообещал игрушки за собой убирать. Апчхи. А ты-то? Чё чихаешь? Это я за компанию. Чтоб вам не так обидно было. Будильник. Опять не прозвонил. Нолик, идем чинить будильник. Симка, буди Дим Димыча. Дим Димыч, вставай! Дим Димыч! Ну ты же в школу опоздаешь! Дим Димыч, ну вставай же! Вот это вещь! А где здесь батарейка? Это старинный механический будильник. Он работает не на батарейке, а на пружине. Как это? Люди эту пружину закручивают, а потом она медленно раскручивается и вращает шестеренки и стрелки. Что? Будильник сломался! Бежим умываться! Дим Димыч, ты что, только встал? Пап, у меня будильник сломался. Все ясно. Перо в шестеренки попало. Нолик, помогай. Папу, что это? Похоже на землетрясение. И правда сломался. Давно пора это старье выбросить. Дим Димыч, я ушел. Не опоздай в школу. Хорошо. Где это мы? В мусорном ведре. И что с нами будет? Видишь ли, Нолик? Люди безжалостно выбрасывают неисправные вещи. Даже те приборы, которые еще можно починить, часто попадают в мусор. А мусор отвозят в жуткое, гиблое место — на свалку. Если в выброшенном приборе случайно окажется фиксик, ему грозит большая опасность. Моего дядю однажды выбросили на свалку вместе со старым телевизором. Он едва успел выскочить из-под гусениц бульдозера и чудом не попал на мусоросжигательный завод. Он потом несколько месяцев бродил по огромной свалке, пытался что-то чинить и совсем одичал. Хорошо еще, что его нашли фиксики-спасатели и вернули домой. Не хочу тебя пугать, но мы рискуем попасть на свалку. Папа, я боюсь. Ой, а куда будильник делся? Может, его мой папа забрал в ремонт отнести? Ну там же Нолик и Папус. Сейчас еще чуть-чуть. Не хочу на свалку. Не хнычь, выход только один. Нужно починить будильник. А как? В будильнике, кроме главной пружины, есть еще одна. Эта вторая пружина стоит на тормозе и ждет. Когда маленькая стрелка доходит до часа, на который установлен будильник, пружина соскакивает с тормоза и начинает крутить шестеренки, а те приводят в действие молоточек, который часто-часто бьет по чашке звонка. Вот откуда берется звон. Значит, это перо мешает шестеренкам крутиться и не дает молоточку звонить. Точно. Я буду раскачивать колесо, а ты тащи. И раз, и два, и три.
выключил звонок. Ой, землетрясение опять началось. Нолик, Ноличек, я здесь. Нолик, мы часы починили. А что с ними было? Перо в шестеренках застряло. И откуда оно там взялось? Ой, это, наверное, из-за того, что я будильник под подушку сую, чтоб спать не мешал. Так, значит, из-за того, что кое-кто не любит вставать по утрам, мы чуть на свалку не попали. Кстати, если этот кое-кто не поторопится, он в школу опоздает. Ой, правда. Сифон. Эй, Нолик, помоги вентилятор в компьютере смазать. Не могу. Мы с ним девочкам поздравления рисуем для его родителей. Вижу. Ты еще не устал? А, Симка, хорошо, что ты пришла. Скажи, как правильно? Десятилетие свадьбы или десятилетие? Знаешь что? Ты напиши 10 цифрами, потом черточку и летие. О, точно! Только сначала воду сменю. Я сейчас. О, мама свое кольцо забыла. Ой, что я наделал? Я испортил папе с мамой весь праздник. Где? В ванной? Там лежало мамино кольцо, и я уронил его в раковину. Теперь оно уплыло. Ой, все пропало. Никуда оно не уплыло. Ты разве не знаешь, как устроен сифон? Какой сифон? Это такая изогнутая труба под раковиной. Вода из раковины попадает вначале в сифон, а уже потом сливается в канализацию. Если кран закрыть, вода не уйдет вся. Часть ее останется в сифоне. Так сделано для того, чтобы запах из канализации не попадал в квартиру. Кольцо намного тяжелее воды, и если уронить его в слив, оно никуда не уплывет, а останется на дне сифона. Ну тогда еще не все пропало. Да, но как же мы его оттуда достанем? Я плавать не умею. Спокойно, сейчас все устроим. Дим-Димыч, нитки есть? Конечно. Тащим, а я сейчас вернусь. Да, так не починить. Нужна сварка. Бабус, мне нужен ненадолго твой помогатор. Надо же, какое совпадение. Мне он тоже нужен. Мася, тогда я возьму твой помогатор. Что? Я быстренько. Эй, куда? Ты там поосторожней. Как известно, фиксики живут, чтобы помогать машинам и приборам. Но приборы большие, а фиксики маленькие. Без инструментов им не обойтись. Раньше фиксики использовали в работе что попало. Перышки, ниточки, булавки. Теперь у них есть ранцы-помогаторы. В помогаторе хранятся самые разные инструменты. Достаточно нажать кнопку, помогатор провернется, и из него выскочит крюк или магнит, или даже парашют. Помогаторы есть у всех взрослых фиксиков. А ребенок сначала должен подрасти и сдать экзамен на право работать фиксиком. Только после этого он получает собственный ранец-помогатор. Ты что, прям так полезешь в сифон? Не прямо так. А вот так. Что? Она говорит, когда я дерну за нитку, поднимай. Ясно. Он говорит, ясно. Она говорит, что и без меня поняла.
говорю, на то мы и фиктики. Дим Димыч, ты с кем там разговариваешь? Ой, твоя мама вернулась. Ни с кем. Эй, превращайтесь обратно. Мне нужна помощь. Я забыл, как правильно. Десятилетие свадьбы или десятилетие? Цифрами пиши. Точно!